Это приложение взорвало мне мозг. Все, что оно делает, так это создает 3D-иллюзии, но самым невероятным способом. Если крутить его в руке, оно отслеживает движение и меняет картинку, и это создает 3D-эффект. Но это еще фигня. Приложение оснащено современным отслеживанием глаз через фронтальную камеру, и вид трехмерных фигур отличается в зависимости от того, на каком расстоянии и под каким углом я смотрю. Тем самым, когда я мотаю головой, создается чувство, что я смотрю в окно, которым является мой смартфон, и за этим окном наблюдаю различные объекты. Приложение называется The Parallax View.